Тишина на душе, что-то в ней как вино отыграло. Дождь уходит из парка, в листве пожелтевший шурша. Не грустите, мадам, что пришло ваше лето к финалу. Осень в этой поре, в листопад, как и вы хороша. По лицу узнаю, почему вы прохладе не рады. И пишу, как портрет, на листочке нечаянный стих. Не корите судьбу, ваш июль, он по-прежнему рядом. И дождем разноцветный в мокрой аллее притих. Вы прислушайтесь, дождь барабанит по зонтику реже, и листва не хрустит под ногой и возявшей горсти. А вон тот георгин по-осеннему ярок и нежен. Он успеет еще до холодной поры отцвести. Грустный танец листвы, он по-своему нужен и важен, а последняя капля с небес и чиста, и свежа. Я уверен, мадам, вы все это полюбите даже. Вам не стоит от осени в память о лете бежать. Вам уже жарковат под плащом этот вязаный свитер, а осенний пленэр так прекрасен, хоть кистью пиши. Не грустите о лете, мадам, я прошу, не грустите. В обрамлении осени право, вы так хороши.